Только попробуй мне смазку уебать сейчас. Только попробуй, блядь. Только попробуй туда ударить, уебок. Если бы, блядь, просто сюда удар был бы, я бы не получил бы эти 4... Да, блядь, уебище на близах тупые, блядь! Ваш рот ебал просто, блядь, в очко! Чоловік втік. О, та нічого, у мене жінка втекла. Так що, отак. Це ходив в парк, шукав, блін. Як придурок. Ось з тьотями созванювався, з мамою созванювався. Коротше. Напилося, блін, п'яне. Це ночі бухали у друзей. І трошки перебухали. Білочку зловила, пішла, блін. Спочатку десь в сторону кладбища, потім в сторону парка. Ничего страшного, через 2 дня прийде, обычно вона так гуляє. Или когда родители хотели какое-то необычное имя сыну придумать. Типа, ну, Николай, Николай слишком попсов у всех и так, сплошные Николаи кругом. Пускай у нас будет Никоглай. Блин, Василиса просто вообще Антоха 228. Слышь, чё сидишь? А чё делал? А кто по жизни? Ну-ка побазарим, ну расскажи. Чё, черт сраный, давай, сейчас будем тебя на куканы насаживать, как говорится. Вообще нормально. Расскажу. В школе. А обычно что ты кушаешь на завтрак? На завтрак кашу. Какую? Манную, гречневую и рисовую. А Не, на ну ужин? питание у него нормальное. На ужин, ну, например, макароны, пельмени, картошку. Ладно, забей. Что еще? Перепутал. Оливье. И да, вот это все. Все, давай снова боксируй. Я хочу тоже побоксировать. Ой-ой-ой, что? Куда? Куда? Где? Меня тут нет, меня тут нет, меня тут нет, меня тут нет. Это не я, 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 это не я. Господи, спаси, сохрани, Господи. Просто книжка лежит, обычная книжка, ничего под... Да, я бы... Фу. Страшно. Немножечко. Special for you, Тион. Ти готов, братан? Поїхали. Блядь! Блядь! Ёб твою мать! Тион, сука! Придурок, блядь! Буба, чихни, чтоб они мне поверили. Слышали? Отвечаю, она прям... Ай, ну чё ты тупишь, блядь? Давай. Стой. Давай, мы такие братаны типа подошли. Привет, сука. Здорово, сука. О, еблан, блядь! Больно. Бля, пиздато было или хуйня? О, Опа, Ванечка, что там? опа, алло, Дарья у меня. Алло, Дарья. Алло. Алло, Дарья. 14 мировых войн. А когда вторая? А когда вторая была? В 39-м началась. Вопрос теперь, если вторая в 39-м догонил, то когда третья и четвертая была? Конечно, скажешь, что скоро будет, нахуй, давай, блядь. Значит, не было, не было еще. Еще, блядь, осуждаю. Ну, типа, надеюсь, не будет, но не было. Надеюсь. Ладно, окей. А кого называли отцом истории в Древней Греции? Сука. Дед это не 41-й. Пойти выбрать Лису? Ну, у нее скучный тикток пиздец, если честно. Ладно, давайте, хорошо, хорошо. Манекен, блядь. А, манекен это кто? А, это, бля, фу,
Как монитор почистить, нахуй? Алена Швец. О, Алена Швец, по-моему, нормальная такая девчонка, да? Она, по-моему, что-то интересное делает. Блядь, мне ж как-то, блядь, противно стало. Мне хочется монитор сейчас вымыть с этим, с мылом, и мочалкой, и шампунем. Это не Алена. Я призываю тебя на этот бой с моей губой. Ой, блядь. Блять, еще этого дракона дали. Подожди, а когда я апнулся? Ебать, а чё мне... Я в 5-й таверне? Ебать, нихуя. Откуда мне 5-я таверна? Не понял. Бля, что, я совсем что ли поплыл? Опа. Привет, здорово, привет, здорово, здорово, привет. На въеблище, на въеблет. Это тебе, Сонечка. Ты нубик. Спасибо большое, Соня, Игорь. Ты выйдешь за меня, скажи. Да, выйду, да, Ура! да. Спасибо большое. Спасибо. Такая красивая розочка, Игорь. Спасибо. Спасибо большое, Игорь. Это очень мило. Спасибо. Ура! Соня согласилась. Да. Завидуйте. Love you.